Всем привет, вы на канале в хоккее. Сейчас мы посмотрим обзор матча финального раунда чемпионата мира 90-го года между СССР и Канадой. В первом туре канадцы проиграли чехам 2-3, а наши победили Швецию 3-0. В данной игре канадцам нужно было обязательно побеждать, чтобы на что-то рассчитывать. В предварительном раунде СССР и Канада сыграли в ничью 3-3. В составе сборной Канады были Макинис, Кофи, Гилмор, Айзерман, Токет. В состав СССР из НХЛ приехали Фетисов и Макаров. Они были единственными из знаменитой пятерки. А кроме них Быков, Хомутов, Каменский, Федоров, Буре, Симак и в воротах Артур Ирби. Ставь лайк, если нравятся эти противостояния с Канадой. Vyacheslav Bykov, the Soviet captain, a sniper. This is the big line. Bykov out there with Khomutov and Kamensky. Наши очень мощно начали матч, и уже на второй минуте после вбрасывания в зоне Канады Татаринов хлестким кистевым открыл счет 1-0. Mikhail Tatarinov, and it's 1-0 for the Soviets. The Soviet defenseman with a big shot. Бросок получился у Михаила сумасшедший, в самую девятку, а вбрасывание выиграл Симак. That, folks, was a perfect shot. Тут же Федоров атакует с опасной позиции, но вратарь Эссенса отбивает. Bure centers it, quick shot by Fedorov, big stop by Essensa. Adams comes back. Фетисов отлично включается в атаку после паса Быкова, но промахивается с неудобной. Атака продолжилась, и Хомутов из-за ворот отдает на пятак совершенно свободному Быкову и 2-0. В касание наш капитан на этом чемпионате уверенно переиграл Эссенсу, а прошло только 4 минуты. На этом наши не остановились. Кофи удалился, и Татаринов мощнейшим щелчком проверил кипера. В этом же большинстве Федоров выезжает из-за ворот и вновь Эссенса спасает. Просто держит в игре Канаду. Наши атакуют и атакуют. Буре, разогнавшись от своей синей, мощнейшим щелчком проверяет Эссенсу. На 13-й минуте у наших большинство. Константинов отдает Каменскому, и Каменский в своем стиле наносит просто сумасшедший по силе и точности щелчок. 3-0. Как там не порвалась сетка, неизвестно. Каменский убил паука. Это самый сильный бросок в советском хоккее, хотя Татаринов поспорит. Канадцы тут же получают большинство. Кофи зазевался, и молодой Федоров обокрал великого Кофи, убежал и переиграл Эссенсу 4-0. Breaking in. Essensa on the goal line. It's in. A short-handed goal by Fedorov. Это нокаут. Макинис тоже не успел помешать Федорову. Now watch this puck though. Watch it carefully. Через минуту Канада меняет вратаря. Выходит Кирк Маклин.
Как красиво Быков завозил своего соперника в стиле Дацука. Slips the noose. Burr took a run at him and Bykov just danced out of the way. Канадцам нужно как-то переламывать игру. Макоун и Христич так прилично потолкались, получили по 4 минуты. McCowan comes in and gives the facial massage to Dmitry Kristich. And speaking of getting ugly, В большинстве Татаринов поливает и поливает. Бросок супер. Решил проверить нового вратаря, но Маклин ловит шайбу. to Fedosov. Tatarinov shoots. McLean to stop. That puck was still rolling. Kirk McLean did not have possession of it. В самом конце периода Айзерман после паса Белоуза должен был забивать, но Ирби тоже красавец. Centers it. Yzerman. Just wide. В первом периоде советские хоккеисты устроили Канаде вынос тела 4-0. And outscored 4-0. В начале второго периода канадцы забросили шайбу, которую не засчитали. А может и не забросили. До конца не ясно, была ли она в воротах. Right in front. And the referee, Dag Olsen, waving it off. A couple of the Canadian players, Doug Lidster, protesting the most vehemently. He had signaled a goal. Fleury thinks it was in. I don't think you'll be able to tell from this high. Гусаров ошибается в своей зоне в передаче, и Крейвен мог забивать, но Ирби здесь подтащил. Tocchet, Fleury centers it. Craven a shot, and Edebe with the stop. В середине третьего периода наши в меньшинстве увлеклись атакой 3 игроками, и на контратаке Айзерман вышел 1 на 1 с Ирби и уверенно его переиграл 4-1. Here's Yzerman. Big chance. Scores. Айзерман все сделал хорошо, но куда летели в меньшинстве атаковать наши, не очень понятно. Защитнику Кравчуку нельзя было подключаться третьим. Have to capitalize on, they did. Stevie Yzerman, not from a great angle, but what a great shot. He waited till Airbay went down just enough. Посмотрите, что делает через минуту Шон Бёрр. 2 руками вперед он на полной скорости бьет Давыдова в лицо. Puts it back in the net. Rick Green takes the man, the puck sitting loose, and a penalty coming up against Team Canada. Я честно не понимаю, как таких людей не отстраняют от хоккея. Elbows up, and if Davidoff was hurting before, he's hurting twice as much now. Burr just rattling the fillings of Davidoff. В большинстве заряжает вновь Татаринов. Маклин чудом не пропустил, пока он сухой в этом матче. Much more on the big ice surface. Tatarinov, big shot. McLean got enough of it. После обыгрыша Бякина Фетисов выходит на рандеву с вратарем, но Маклин вновь спасает. Biakin, Kubura, here's Fedosov. You're not going to get one more playing like that. Кравчук не стал дожидаться Пряхина и как-то бесхитростно бросил. Маклин опять отражает. For the Soviets, in with Priakin, shoots. Priakin in after the rebound and is just cleared away. Второй период выиграли канадцы 1-0, но общий счет 4-1 в пользу Советского Союза. Through two, the Soviets 4 and Team Canada 1. Our second intermission is next. Третий период. Татаринов делает прекрасный пас, Бякин убегает от соперников, но с неудобной не забивает. Biakin. Кравчук просто расстреливает ворота Канады, но Маклин вновь надежен. Back to Kravchuk, shoots. Kirk McLean out to cut down the angle. Канадцы втроем сталкиваются друг с другом перед своими воротами. Христич отдает Макарову, Макаров чудом не забил. In front of McLean, Kristich, Makarov. Быков отличный пас на Хомутова 1 на 1, и Андрей спокойно обыгрывает вратаря и делает 5-1. Pass, Homatov, shoots, scores. Наконец-то пробили Маклина. Он держался 1,5 периода сухим. Watch Homatov. He goes to the backhand. What a great move Homatov made on Kirk McLean initially.
Выход Адамса 1 на 1, но Ирби спасает. Here's Adams. Добивание Кофи в упор, Ирби стена. Coffee shooting. That's stop two. Наши в большинстве. Симак из-за ворот делает передачу Давыдову, и Евгений Давыдов с усов уверенно переигрывает Маклина. 6-1. To go on the power play. Davidov scores. Davidov on the power play. It's 6-1. А ведь Давыдов во втором периоде получил мощнейший удар в голову. Голевой пас еще у Кравчука. The shot. The Soviets got both. Играют 4 на 4. Татаринов выводит Фетисова 1 на 1, но еще одну забить не получилось. Tatarinov. Back to Fetisov. Kirk McLean. Solid stop. Кофи хорошим пасом выводит Токета на убойную позицию. Здесь Ирби вновь выручает. Tocchet trailing. There's the pass to Tocchet. Shoots. Rebound. And Erbe equal on both challenges. Быков оставляет Немчинову. Немчинов отдает Кравчуку, а Кравчук на подключившегося Фетисова. И 7-1. To Kravchuk. Right in front. Score. Fetisov. Шедевральная шайба. Розыгрыш фантастический. Это как гвоздь в крышку канадского гроба. Полный разгром. Какой пас отдал Кравчук. Подключение Фетисова гениальное. Сейчас такой хоккей редко увидишь. Anyone in hockey. The late man coming up. And all of a sudden that pass goes back and boom. В последнем матче дружине Виктора Тихонова нужно было просто не проиграть Чехословакии, чтобы стать чемпионами. А кто помнит, как тогда сыграли с чехами и сколько голов наши пропустили в финальной пульке за 3 игры? Почему на чемпионате не было Крутого и Ларионова? Пишите в комментариях и подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить обзор следующего матча. До свидания.